Во Львове ищут злоумышленников, которые осквернили монумент боевой славы советской армии. Жители были в шоке, когда обнаружили, что натворили вандалы. Памятник защитникам от фашизма облили красной краской, а постамент изрисовали нацистской символикой. Испорченным оказался обелиск с орденом Победы. Орудие преступлений, банку с краской и кисти нашли в нескольких метрах от мемориала. Сейчас его почти отмыли. По словам представителя антифашистского комитета Украины, с начала года это уже четвертый случай вандализма во Львове, совершенный против памятника советским воинам.